Смерть в пионерском галстуке. Совершено очевидное жестокое убийство мальчика. ЧП республиканского масштаба. Что таилось за счастливым и ярким фасадом пионер-лагерей? Зоны отдыха, бараки, муштра, утренняя зарядка, там, строем ходить, песни петь. Шокирующие находки следствия, грязные тайны, слежка, пытки и убийства. Кто прервет кровавый путь преступника, скрывающегося в детском лагере? Почему он был запрещенный? Потому что там вот были нунчаки, это холодное оружие. Сам вид спорта, он предполагал применение оружия. Забытая история жестокой трагедии эпохи позднего застоя в новой серии документального ретро-детектива «Было дело в 80-е». Пионерский лагерь едва ли не самое счастливое место для советской детворы. Походы, линейки, праздники и неизменный костер в конце смены. Каждый день у ребят полон увлекательных дел, интересных походов и открытий. 19 августа 1982 года сотрудники пионер-лагеря имени Валентина Котика вовсю готовились к прощальному костру и королевской ночи. Как вдруг течение реки выбросило на поверхность воды тело мальчика в окровавленной рубашке. Из всех разновидностей убийств, детоубийство, без сомнения, самое отвратительное и тяжкое преступление. Время от времени дети, конечно, гибнут от рук взрослых. Бытовая неосторожность, ДТП, халатность родителей. Причин этому масса. И, к счастью, умышленных убийств в этой статистике мало. Тем не менее, перед следственно-оперативной группой, прибывшей 19 августа 1982 года на место обнаружения трупа 12-летнего Алишера Букаева, был именно такой случай. Совершено очевидное жестокое убийство мальчика. ЧП республиканского масштаба. Разумеется, в пионерский лагерь были отправлены лучшие следователи, оперативники и эксперты. Действовать предстояло быстро. Утаить происшествие невозможно. Органы власти подстегивали сыщиков. Нужен результат и незамедлительно. Мальчик, видимо, убит был той же ночью. По крайней мере, никто его отсутствия не заметил, тревогу не подняли. Да и раны на теле были совсем свежие. Эксперт не брался сходу установить причину смерти, равно как и точное время убийства. Труп находился в воде, что затрудняло обнаружение возможных улик. И все же одну зацепку сыщики обнаружили – яблоко. Вопреки обещаниям партии, к 1980 году коммунизм в СССР так и не построили. Хотя казалось, что наглядные его примеры уже есть. Это пионерские лагеря. Вместе играем, поем, вместе подготовились к сегодняшнему празднику. Взрослые мечтают, чтобы каждый из вас был счастлив. Это значит быть нетерпимым жестокости, злу, ко всяким формам унижения человека. Ну, такое, знаешь, коллективное сборище разных детей с разным характером, с разными жизненными принципами, устоями и прочее. Но тогда мы этого не понимали. Тогда мы были все как один, и все должны были быть одинаковыми. Да? То есть вовремя вставать, чистить зубы, завтракать, какие-то развлечения, интерактивы какие-то были. Но было весело. То, что мы там какие-то песни пели у костра, что-то делали вместе, играли вместе. Вот это вот коллективное вместе было всегда интересно. Никогда не забуду закон любого лагеря – это мазать пастой. И когда ты ложишься спать, ты понимаешь, что нужно проснуться, если вдруг тебя будут мазать. Мазали же не только зубной пастой, мазали там еще черной сажей, а сажа плохо смывалась. Бесплатное и весьма качественное питание, полноценный досуг, интересные развлечения, кино, игры, свежий воздух, море или, в крайнем случае, река, заботливые вожатые и только положительные эмоции. Так, по крайней мере, все выглядело внешне. На полях совхоза Куйбышева пионеры отработали свыше 7000 человека-часов. Все заработанные деньги
переданы на строительство дворца. В реальности для детей это часто отдавало муштрой, казенщиной, было скучным. Девчонки и особенно пацаны при малейшей возможности искали себе игры и приключения за пределами лагеря. Купались в запрещенных местах, курили тайком, играли с местными, обносили сады и поля. Такая жизнь была куда более яркой и полной, чем та, что предлагал пионерлагерь. Порой и вовсе сбегали. Очень много могло быть мотивов. Первое-наперво ребенку просто неинтересно. Второй момент. Ребенок становился уязвимым предметом, так сказать, обидчиков. По разным причинам. Кто-то полный, кто-то слишком умный, кто-то слишком начитанный, кто-то еще что-то. То есть не такой, как все он был по каким-то причинам. Либо приезжал ребенок с чувством выраженного и собственного достоинства, с чувством справедливости выраженным, и тот видел, как кто-то кого-то начинал притеснять, вымогать что-то там или физически как-то наказывать. И этот ребенок начинал защищаться, и тут вдруг бывало, что и вожатые вставали на сторону того человека, потому что он был там харизматичным, лидером в чем-то. И этот понимал, что с ними бесполезно воевать, и он сбегал. Либо он сам становился жертвой, может быть, даже сексуальных домогательств, поскольку в то время это вообще была тема такая табуированная. И эти вещи, они замалчивались во многом в прошлом. Зона отдыха, бараки, муштра утренняя зарядка, там, строем ходить, песни петь, спортом заниматься, в походы ходить, зорницу играть. Ну, конечно, святое. На речку там куда-нибудь, в лес там погулять. И причем так, чтобы мы это вот вожатые не замечали. Можно было вообще вечером сбежать, потому что вряд ли они бы пришли там это беспокоить, фонариком светить. Вот и Алишер Букаев, убитый пионер, похоже, тоже сбегал из лагеря и наведывался в совхозный сад неподалеку. За пазухой у мальчика обнаружили яблоки того же сорта, что выращивали в совхозе. Сыщики выяснили, что охрана садов возложена на сезонного сторожа Шавката Тимурова. У него есть и оружие – охотничье ружье ИШ-17. Однако поговорить с мужчиной не получилось. Сторож словно сквозь землю провалился. Исчез. Зато милиционеры нашли в его сторожке ружье, и из него явно стреляли. Недавно. Из материалов уголовного дела характеристика на Тимурова Шавката Алиевича, 1919 года рождения. Национальность узбек, образование начальное, холост, беспартийный. С 1940 по 1959 годы проходил службу в составе охранных частей ГУЛАГ НКВД СССР в Акмолинском лагере жен изменников Родины. С 1960 года до выхода на пенсию работал охранником Кемперсайского исправительно-трудового лагеря. Охранник, похоже, имел суровый нрав. Замашки вертухая не покидали Шавката Тимурова и на пенсии. Мог ли он выстрелить в ребенка в мирное время? Пока следователи ломали головы над этим вопросом, подоспели выводы судмедэкспертизы, довольно неожиданные. По мнению специалистов, смерть мальчика наступила не от огнестрельного ранения, а в результате многочисленных разрывов внутренних органов от ударов тупым предметом. Скорее всего, пионера забили до смерти. Из протокола вскрытия на теле имеются гематомы в области копчика и половых органов. Рентгенография показала также, что раздроблена пяточная кость правой ноги. В брюшной полости обнаружено большое количество плохо свернувшейся крови. Разрыв правой почки, судя по состоянию прилегающих мягких тканей тела, вызван механическим повреждением, не характерным для разрушений, причиняемых при огнестрельном ранении в упор. По мнению эксперта, травмы, обнаруженные при вскрытии, имели одну общую черту. Криминалист был уверен, мальчика пытали жестоко и умело. И тот, кто это делал, был неплохо знаком с анатомией человека. Эксперт сообщил сыщикам также и все, что удалось извлечь из анализа одежды убитого. Экспертиза следов грунта на коленях штанов мальчика свидетельствовала, что он измазался в глине с высоким содержанием соли, а в вязке свитера был найден мел желтого цвета. Вот это река, где нашли труп пионера Алишера Букаева. Вот жилые корпуса пионерлагеря, новые и светлые. Деревянный павильон столовой.
администрация. А вот тут немного поодаль старый клуб лагеря. Постройка 30-х годов, в конце 60-х разрушена пожаром, была заброшена и использовалась в основном как хозяйственная постройка. Похоже, незадолго перед смертью здесь побывал Алишер. Казалось бы, что делать в заброшенном грязном здании? Но так мог рассуждать лишь тот, кто плохо знал нравы и обычаи советских пацанов. Заброшенный дом – идеальное место для игр в войнушку, для первой сигареты или глотка вина. Тайный мир, куда взрослые не ходят. Помню, мы выбегали за периметр лагеря, но мы исследовали горы. Нам потом, правда, попало за это дело. Вот, но мы исследовали горы. Почему? Потому что там было очень много ягод, там речка где-то текла. И, в общем, мы хотели, как исследователи-натуралисты, хотели посмотреть все. Но там такие заросли это были тогда, это просто кошмар. И пройдя там несколько метров, может быть, метров 20-30, мы сами испугались, что заблудимся и вернулись назад. По-моему, это все дети бегают иногда. Следственно-оперативная группа тщательно отрабатывала место, где мальчик, вероятнее всего, побывал незадолго до смерти. Действие сыщиков сильно затрудняла общая захламленность. Было видно, что пацаны тут частые гости. Но вожатая сомневалась, что Алишер бывал тут. Она описывала убитого как тихого, застенчивого подростка. Алишер не отличался физической подготовкой, его больше тянуло к книгам. Откровенных хулиганов избегал, увлекался фотографией. Смотрите, что я нашла. Обследуя помещение, криминалист что-то нашел. Это была алюминиевая накладка на фотоаппарат «Смена 8М» с олимпийской символикой. Такие выпускали к Московской Олимпиаде. Вожатая подтвердила, такой же аппарат был у Алишера. А это означало, что Бокаев все же был тут. Сыщики обнаружили неподалеку тайную комнату, а внутри запертого помещения нечто невероятное. Комнату, скорее всего, обычно использовали как спортивный зал и минимум один раз, как пыточную. На полу милиционеры обнаружили следы крови. А в углу комнаты валялся кет, подписанный фамилией жертвы. Школьники часто метили так свои вещи, чтобы не перепутать в раздевалке. Обувь опознала и вожатая. Кет принадлежал Алишеру Бокаеву. Смотрите после рекламы. Новый след в убийстве Алишера Бокаева. События ночи 19 августа постепенно приобретали ясность. Круг подозреваемых неумолимо сужается. А были. Это были, у меня у братишки были. Но они были так как бы не совсем дешевые, поэтому у нас, по-моему, дома 2 или 3 индейца всего было. Следствие, наконец, выходит на убийцу мальчика. Все складывалось, и фрагменты головоломки постепенно вставали на свои места. Смотрите продолжение документального ретро-детектива. Было дело в 80-е уже через несколько минут. Краткое содержание. В августе 1982 года в пионерском лагере обнаружен труп 12-летнего Алишера Бокаева. Тело мальчика хранит следы пыток и истязаний. Брюшная полость и внутренние органы разворочены выстрелами в упор из ружья. Под подозрение попадает сторож соседнего совхозного сада Шавкат Тимуров, бывший охранник исправительных лагерей. Сторож исчез и объявлен в розыск, а тем временем сыщики исследуют заброшенное здание, где находят тайный спортзал и убеждаются, пионера убивали именно тут. Криминалистическая экспертиза вскоре подтвердила, кровь на полу комнаты в заброшенном клубе той же группы, что и у Алишера. Мальчика, очевидно, пытали, а после застрелили. Убийца почти не рисковал, убивал ночью, когда дети спят, а толстые стены здания заглушали звук. Непонятно было главное, если Алишер крал яблоки, почему сторож не застрелил его в саду и зачем пытал. Следователи недолго ломали голову над этими вопросами, так как вскоре пришла информация от коллег из УК розыска. Совхозного сторожа нашли мертвым.
Из материалов уголовного дела 24 августа 1982 года пассажиром рейсового автобуса Алма-Ата-Талды-Курган гражданином Федиенко в пересохшем русле ручья обнаружено тело мужчины 60-65 лет без признаков жизни. При осмотре на горле трупа выявлена гематома, иных следов насилия не обнаружено. По результатам первичного осмотра время смерти наступило около 72 часов назад. В ходе оперативной проверки установлено, что тело принадлежит ранее объявленному в розыск Тимурову Шавкату. События ночи 19 августа постепенно приобретали ясность. Примерно в одно и то же время насильственной смертью погибают Алишер Букаев и совхозный сторож Шавкат Тимуров. Мальчика пытали и уже в мертвое тело выстрелили в упор из ружья, а затем бросили в реку. В ту же ночь сторож якобы исчез, а наутро обнаружен мертвым в нескольких километрах от лагеря, вероятно, задушен. В деле определенно фигурирует некто третий человек, сильный, жестокий и безжалостный, способный одинаково решительно расправиться с ребенком и стариком. Видимо, из числа сотрудников лагеря, уж очень хорошо знает территорию. Мотив? Что если Алишер стал свидетелем чего-то, что представляло для убийцы смертельную угрозу? На версию косвенно намекала найденная деталь фотоаппарата Алишера. Мальчик следил или пытался сфотографировать что-то. Вскоре появится еще одна важнейшая в этом деле улика. Сыщики тем временем опрашивали друзей и знакомых Алишера, одноклассников, ребят из пионерского лагеря, выяснили круг общения и интересы, спрашивали о любой подозрительной детали. Мальчик из отряда в лагере рассказал, что у Алишера была игрушка-индеец. Он пропал. Да, были. Это были, у меня у братишки были. Но они были так как бы не совсем дешевые, поэтому у нас, по-моему, дома 2 или 3 индейца всего было. Да, хорошие, красивые, качественные игрушки. Как солдатики, но они были побольше. Я помню в нашем детстве это солдатики пластмассовые такие. Ну, и то они пользовались таким успехом у мальчишек. А это была уже как бы такая инсталляция, ну, покрупнее, он такой с выраженным лицом, прям с выраженной мускулатурой, там, с томагавками или на лошади. Вот был один с томагавком и на лошади был. Не помню, по какому случаю подарили, но это были действительно качественные, красивые игрушки, как сувенирчики. Да, ими там не просто там играли, а их даже там ставили куда-то на шкафчики, на полочки в книжные, как украшение даже, да, было такое. Пропажа игрушки, пусть даже дорогой и редкой, следователей поначалу не слишком заинтересовала. Мальчик мог индейца потерять, обменять, игрушку могли украсть до убийства. Однако был в этой истории интересный момент. По словам мамы Алишера, у него такой дорогой вещицы никогда не было. Да и вырос мальчик из возраста игр в солдатиков. Зачем ему такое в пионерлагере? Следователи начали вновь перебирать материалы уголовного дела. Из протокола судмедэкспертизы. Непосредственной причиной смерти является асфиксия дыхательных путей, вызванная рефлекторным отеком гортани, сопряженным с частичным разрушением щитовидного хряща, отрывом подъязычной кости. Вышеуказанные травмы являются следствием сильного удара неизвестным тупым предметом в район кадыка. Удар в кадык, травмы в районе болевых точек на теле Алишера, хорошее знание анатомии, большая сила и сокрушительные удары, которым владел убийца, плюс подпольный спортзал в заброшенном здании. Внезапно разрозненные факты собрались в версию. Остановить удар, в который вложена вся сила в миллиметре от цели – вот высшее мастерство и суть спортивного карате. В 80-е годы в СССР всплеск небывалой популярности боевых искусств, выход на экраны отечественных боевиков «Пираты 20 века», «В зоне особого внимания», «Не бойся, я с тобой», а вслед за ними и гонконгские фильмы на видеокассетах породили настоящий культ кунг-фу и особенно карате. При полном отсутствии учебной литературы и квалифицированных тренеров изучение смертоносных приемов проходило по самым сдатным, а то и рукописным самоучителям. Каратистам приписывали небывалые вещи, ломают, дескать, голыми руками кирпичи, пробивают стены, могут убить человека одним пальцем. Перед каратистом бессильны боксеры и борцы. Один прием, и они повержены.
То ли сила народной молвы была столь внушительной, то ли опасение за то, что секции единоборств спровоцируют рост преступности и нетрудовых доходов, но власть решительно покончила с легальным валом увлечения карате. Почему он был запрещенный? Потому что там вот были нунчаки, это холодное оружие. Сам вид спорта, он предполагал применение оружия. Я помню, мы какие-то подпольные эти ходили, какие-то перепечатывали там эти учебные пособия, там перефотографировали, перепечатывали там по 1000 раз. Но он был запрещен в связи с тем, что да, он как боевое искусство идет. Поэтому, ну и как все капиталистическое, наверное, карате, это же японская тема была. Но больше всего это из-за того, что там наносятся смертельные удары именно по точкам, которые по жизненно важным органам. Это и кадык, и это. Я думаю, только из-за этого. Следовало выяснить, кто из сотрудников лагеря имел навыки рукопашного боя или занимался карате. Сыщики опросили весь персонал, и музыкальный руководитель пионерлагеря Сапар Искаков рассказал следователям, что такой человек есть. Это физрук Дмитрий Костенко. Искаков рассказал, что физрук уже 3 года подряд втайне обучал детвору карате, брал по рублю за урок. Оборудовал тайный спортзал на отшибе. За разглашение тайны грозил жуткими неприятностями пацанам, которых тренировал. Также Сапар рассказал, что за день до находки тела мальчика Костенко где-то пропадал до утра, а вернувшись, был очень взволнован. После того, как в лагере узнали о том, что найден труп сторожа, Костенко и вовсе исчез, оставив все вещи. Сказал, едет в город по делам. Из протокола обыска в комнате Костенко. В спортивной сумке «Динамо» среди личных вещей гражданина Костенко обнаружена завернутая в мужское нижнее белье игрушка иностранного производства, а именно резиновая фигурка индейца, совпадающая по описанию с той, которая, по словам свидетелей, принадлежала жертве убийства Алишеру Бокаеву. Все складывалось, и фрагменты головоломки постепенно вставали на свои места. Алишер Бокаев, очевидно, наведывался с фотоаппаратом в заброшенное здание, где физрук лагеря обустроил тайный спортзал. Если Алишер брал с собой в такое место фотоаппарат, явно следил. Всплыви вся эта история с карате, Костенко отправился бы на зону. Так что, обнаружив угрозу, физрук уничтожил фотоаппарат и, видимо, пытал Алишера, чтобы узнать, что тот знает или где хранит доказательства. Что дальше? Возможно, физрук перестарался, а может, выпытав информацию, убил пацана. Чтобы отвести подозрения от себя, убийца сооружает ложную версию со злобным совхозным сторожем и его якобы расправой над вороватым пацаном. Версия объясняла многое. Дмитрия Костенко объявляют в розыск. Смотрите после рекламы. Время грубой силы. Этот пионерлагерь был не на лучшем счету. Предыдущий директор сел за халатность с отягчающими. Какую зловещую тайну хранила обыкновенная игрушка? К примеру, у братьев Исаевых резиновый индеец. Точь-в-точь, как в деле Алишера Бокаева. Убийца или жертва рокового стечения обстоятельств. Смотрите продолжение документального ретро-детектива. Было дело в 80-е, уже через несколько минут. Краткое содержание. В августе 1982 года в пионерском лагере имени Валентина Котика был обнаружен изувеченный труп 12-летнего Алишера Бокаева. Поначалу следствие подозревало сторожа соседнего совхозного сада Шавката Тимурова. Однако вскоре Тимурова самого нашли убитым. По мнению экспертов, оба убийства совершил человек, хорошо владеющий приемами рукопашного боя. Подозрение падает на физрука лагеря Костенко, тайно обучавшего детей запрещенному карате. После того, как в вещах тренера нашли игрушку, принадлежавшую убитому мальчику, подозрения сыщиков переросли в уверенность. Было принято решение как можно скорее брать Костенко. Дмитрий Костенко исчез. Физрука поджидали возле дома его родители, даже у бывшей жены. Ориентировки разослали по всем вокзалам и аэропортам. Однако появился он там, где его ожидали менее всего – в пионерлагере.
Костенко признал, что обвинения следователей справедливы, но лишь отчасти. Да, детей тренировал. Однако вину в убийстве пионера физрук не признавал. При этом оправдания Костенко зияли дырами. Мужчина категорически отказывался говорить, где был ночью в предполагаемое время убийства и почему фактически сбежал из лагеря. Главную улику резинового индейца погибшего мальчика, по мнению физрука, ему подкинули. Возможно, что и милиционеры. Этот пионерлагерь был не на лучшем счету. Предыдущий директор сел за халатность с отягчающими. 3 подростков за 2 года до убийства Алишера Бокаева сбежали из лагеря, да так и не нашлись. А в 81-м, это за год до убийства, утонула в реке одна девочка. Однако тогда состава преступления не нашли. Пропали без вести, несчастный случай. Директора все же посадили. И самое интересное, у всех детей что-то пропадало из вещей. К примеру, у братьев Исаевых резиновый индеец, точь-в-точь, как в деле Алишера Бокаева. Сыщики понимали, что эти 2 дела связаны. Сыщики затребовали из архивов старые дела, касающиеся исчезновения и гибели детей в пионерлагере. Особое внимание обращали на обстоятельства исчезновения, искали сходство с делом Алишера Бокаева. Результат работы потряс следователей. Алишер был так или иначе со всеми знаком. С братьями Исаевыми жил в одном дворе. С утонувшей Оксаной ходил в фотокружок во дворец пионеров. С еще одним исчезнувшим мальчиком ходил в драм-кружок. Из показаний матери Нурии Бокаевой. Ничего такого у моего сына никогда не было. Интереса к играм в солдатиков он не испытывал и совершенно точно в лагерь с собой эту игрушку не брал. Я собирала ему сумку сама и говорю это с полной уверенностью. Выходит, игрушка, ранее принадлежавшая пропавшим братьям Исаевым, вдруг оказывается у Алишера. Затем он погибает, резинового индейца забирает убийца. Сыщики предполагали, игрушка имела какое-то особое значение и для Алишера, и для убийцы, и преступник не избавился от нее. Смотрите после рекламы. Версия сыщиков трещит по швам. Дела об исчезновении детей и гибели девочки в пионерском лагере сыщики соединили в одно. Тайник жертвы и роковая улика. Больше всего поразил его дневник. Кто на самом деле убил Алишера Бокаева? То, что человек с дневником сидит и работает, значит, у него нет, так сказать, отдушины, не с кем поговорить. Смотрите продолжение документального ретро-детектива. Было дело в 80-е уже через несколько минут. Краткое содержание расследования убийства пионера Алишера Бокаева, по мнению сыщиков, выходит на финальную прямую. Арестован физрук пионерлагеря Дмитрий Костенко. Он признается в незаконных занятиях по карате, однако категорически отрицает причастность к убийству. При этом у него найдена вещь, ранее принадлежавшая убитому мальчику, и отсутствует алиби на ночь его убийства. В ходе следствия выясняется, что смерть Алишера не единственное ЧП в этом пионерлагере. На протяжении нескольких лет пропало или погибло 4 ребенка, и Алишер был знаком с каждым из них. Более того, ключевой вещдок против физрука, резиновый ГДРовский индеец, похоже, принадлежал ранее одному из бесследно исчезнувших детей. Дела об исчезновении детей и гибели девочки в пионерском лагере сыщики соединили в одно. Сходство обстоятельств трагедий, их место и тот факт, что у всех жертв пропадали какие-то мелочи, заставили следователей предположить страшное. В лагере орудует серийный убийца. Кто-то из персонала, кому дети доверяли, кто знал территорию и окрестности. То, что в лагере в руках Алишера оказалась игрушка давно пропавшего пацана, позволило предположить, Бокаев нашел тайник с пропавшими вещами, сувенирами убийцы и, возможно, понял, кто это. Между тем, сам Костенко упорно стоял на своем. К смерти и исчезновениям детей отношения не имеет. Улику ему подбросили, а алиби у него нет. Оперативная проверка показала, что за последние 3 года работы пионерского лагеря физрук пропустил 2 смены. Одна из них приходилась на время, когда погибла девочка.
Новый поворот делу придал визит матери убитого пионера. Женщина принесла сыщикам кое-что интересное. Вещи сына, которые вернул ей сосед Алишера по палате. Пацан заболел, из лагеря его забрали родители, и только теперь он отдал то, что взял у своего товарища. Из заключения судебно-медицинской экспертизы. Образцы грунта, извлеченные из шарнирного сочленения складного ножа, принадлежащего Алишеру Бокаеву, схожи по составу с глиноземом с высоким содержанием минеральных солей. Сравнительный анализ образцов грунта, взятых с ножа и обнаруженных на штанах трупа Бокаева, показывает полную идентичность. Данный химический состав почвы особенно характерен для солончаков. Выходило, что Алишер перед смертью несколько раз бывал на каком-то солончаке, стоял на коленях и измазал штаны, а еще ковырял почву ножом, копал, что-то нашел или наоборот потерял. Сыщики обследовали местность вокруг лагеря, солончак нашелся лишь в одном месте, и кто-то здесь явно копал не так давно. Вскоре взору собравшихся предстали уже знакомые вещи: часы одного из пропавших пацанов, значок одного из братьев Исаевых. Сверка со списком пропавших вещей, исчезнувших и погибших детей подсказывала: в тайнике не хватало резинового индейца и косынки, пропавшей у Оксаны. Зато было нечто неуказанное – кассеты с фотопленкой. Найденные вещи немедленно отдали для опознания родителям пропавших мальчиков. Значок и часы действительно принадлежали исчезнувшим детям. Кто-то собрал и хранил их вещи, и сыщики все больше подозревали, что речь идет об убийствах, замаскированных под побеги и несчастные случаи. Настала пора изучить фотографии с проявленных пленок. Физрука на фотографиях Алишера не было. Кадр за кадром один музыкальный руководитель Искаков. На снимках не было ровным счетом ничего криминального. Репетиция Дня Нептуна, музыкальные занятия. Искаков в своей комнате. Некоторые снимки, очевидно, сделаны втайне, скрытно. Алишер следил за мужчиной, но почему? Ответ был найден на одном из фото. Сверились с описью пропавших вещей. Мать Оксаны Сергеевой, утонувшей девочки, указала, что не нашла косынку, вернее, пионерский галстук, необычный, индийских пионеров. Дочь получила его в подарок от подруги из Дели, с которой дружила по переписке. Пионерское движение в 20 веке широко шагало по планете, где-то опираясь на традиции скаутов, но по большей части в странах Азии и Африки как неотъемлемый элемент социалистического уклада жизни. Треугольный галстук алого цвета – главный символ пионерии. Носили его с гордостью. Потеря галстука – целая маленькая ЧП. Это был обязательный атрибут школьной формы, а еще сувенир, память о дружбе между детьми разных стран и народов. Чаще всего галстуками менялись в пионерских лагерях, таких как Артек или Орленок, а еще через КИДы – клубы интернациональной дружбы, где можно было по переписке завязать знакомства чуть ли не по всей планете. Оперативники проверили информацию по галстуку. Предположения подтвердились. Вожатая рассказала, что видела у Оксаны такой же желтый платок с зеленой каймой. Милиционер также расспросил девушку и о Искакове, который засветился на фотографиях убитого Алишера Бокаева. Выяснилось, что парень недавно окончил педуниверситет, а в этот лагерь ездит вожатым уже 3-й год с момента первой педагогической практики. Было принято решение провести обыск в квартире музрука. Если Искаков причастен к смерти пионерки и не успел уничтожить улику, то индийский галстук может находиться у него дома. Из протокола обыска квартиры Сапара Искакова: в тайнике за книгами нижней полки шкафа обнаружены рукописные, а также отпечатанные способом фотокопирования самоучители по карате. Здесь же обнаружены самодельные орудия в виде 2 палок, соединенных цепочкой, так называемые нунчаки, кастет. На средней полке обнаружена общая тетрадь, заполненная от руки, очевидно, дневник Искакова. Больше всего поразил его дневник. Знаете, вот такая концентрация любви к себе. Отрывок из дневника Сапара Искакова. «Я постоянно, день за днем сравниваю себя и человеческое быдло вокруг. Мне тяжело здесь жить, мне не составляет труда управлять быдлом, но я не вижу смысла тратить свою жизнь на них. Я им не пастырь, я им волк».
То, что человек с дневником сидит и работает, значит, у него нет, так сказать, отдушины, не с кем поговорить. Наверное, это больше слабость такая, больше такая психологическая, социальная слабость. Но это завышенные требования к окружающим, да, и завышенная самооценка. И границы поведения. То есть я могу все, то есть человек, который считает, что у него все привилегии, а у всех остальных только обязанности. То есть у него права, у остальных только обязанности. Все. Такая эгоцентричная личность, эгоизм, вселенческий эгоизм. Из материалов уголовного дела галстука при обыске не обнаружено, зато в шкафу на полке стоял череп, раскрашенный в красный цвет нитрокраской. Экспертиза показала, что череп свежий. Было принято решение отправить его на экспертизу в Москву на восстановление по методу Герасимова. Лабораторию Михаила Герасимова знали тогда во всем мире. Гениальный антрополог, скульптор, автор уникального метода восстановления облика человека по костным останкам. Именно благодаря Герасимову открылись подлинные лица наших предков, от неандертальского мальчика до Ивана Грозного, от Ярослава Мудрого до Тамерлана. Метод основывался на прочной научной базе и позволял с помощью нанесения специальных маркеров на череп формировать скульптурный портрет. В сложных случаях в лабораторию обращались и сотрудники Угррозыска. Метод Герасимова был впервые успешно применен в 1939 году, и с тех пор эта методика помогла опознать сотни безымянных жертв преступлений. Ответ, пришедший алмаатинским сыщикам из Москвы, был отчасти прогнозируемым и ожидаемым. Исаков и так на этот момент был подозреваемым номер один в череде странных исчезновений и смертей. Но теперь в руки следствию попало железобетонное доказательство. Вот результат реконструкции внешности человека на основании черепа, изъятого из квартиры Искакова. А вот Муслим Елоев, подросток, пропавший из пионерлагеря во вторую смену вожатого Искакова. Под тяжестью улик Искаков начал давать признательные показания. Перед сыщиками разворачивалась пугающая история становления серийного убийцы. В 1972 году, когда ему было 12 лет, Искаков стал жертвой сексуального насилия со стороны парня из старшего отряда. Это было наказание за воровство. У насильника кто-то украл радиоприемник, нашли его у Искакова. Случилось все это в пионерлагере, что и послужило триггером для будущего маньяка. Все, что говорит судебная психиатрия, когда изучает маньяков, как правило, да, у них у всех, у большинства, во всяком случае, прослеживается какая-то драматическая ситуация в жизни, когда они испытали какую-то или психотравму глубокую, или насилие над собой. Очень часто мотивом для серийных убийц и сексуальных маньяков служит месть за собственное унижение. Чикатило в детстве били за то, что у него было недержание мочи. А Наприенко топил отец. У кого-то было половое бессилие при первых сексуальных контактах. Это не оправдание преступного поведения, но отчасти его причина. Жертва насилия в детстве хочет отомстить, переиграть прошлое, стать сильнее. С момента пережитого насилия Искаков рос с мыслью о мести. Его воображение рисовало, как он разделывается с обидчиком. Затем конкретный образ уступил место собирательному. Идея насилия над подростками захватила воображение Искакова. Образы манили и возбуждали, фантазии требовали реализации. И реализовать их нужно было именно в пионерском лагере. Уже став взрослым, Искаков стал тренироваться. Штанга, карате, тренировался, к слову, у Дмитрия Костенко в той самой заброшенной комнате. Парень готовил себя, как писал в дневнике, к большому делу. Хотел доказать, что способен на поступок. Таковым избрал убийство. Попробовал на девочке Оксане, выманил ночью, утопил. Ощущения понравились. Следы убийства тщательно замел, имитировал утопление. Галстук девчонки, тот самый индийский, забрал на память и носил как сувенир. Через 2 года жестоко расправился с 2 мальчиками. Их тела уже прятал тщательнее. Сувениры берут от жертв, да, это всегда триггер такой, знаете, напоминание об этом. Особенно если ему все это удалось, и он получил свою дозу наслаждения, он, беря эту игрушку, то есть как жертвенный такой талисман, он получает дополнительное удовольствие в памяти, то есть идет все
То есть он может брать любую вещь, все, что непосредственно касалось, и напоминает об этом. Я думаю, это такой, как амулет, к сожалению, такой токсичный амулет, напоминающий ему о его победе очередной. Рассказал Искаков, и где закопал останки третьего пионера Муслима Елоева, чей череп милиционеры нашли при обыске квартиры Музрука. Об убийстве последней жертвы Алишере тоже не стал молчать. Его слежку он засек сразу, но сначала списал его поведение на детские игры в шпионов. А вот когда из тайника в заброшенном здании исчезли сувениры, предположил, что, скорее всего, Алишер забрал их. И не ошибся. Искаков подкараулил жертву в заброшенном клубе, разбил его фотоаппарат, задал вопросы насчет слежки. Мальчик все отрицал. Музрук тогда вытащил из кармана Алишера резинового индейца и спросил, откуда у пацана эта игрушка. Искаков хотел узнать, куда пионер перепрятал улики, угрожающие будущему музыканта, и были ли отсняты кадры, которые связали бы выпускника пединститута с тайником. В ход пошли болевые приемы, бил юноша мальчика, что есть сил, и перестарался. Искаков решил замаскировать убийство, свалить все на сторожа совхоза. Он знал, что у старика было ружье. Убийца решил сразу. От Шавката нужно избавиться. Бывшего надзирателя особо искать никто не будет. Если повезет, исчезнут оба тела, а следствие будет думать, что мужчина застрелил пацана. И вот когда Искаков понял, что сыщики вышли на его след, решил обмануть их еще раз. Подбросил резинового индейца, важнейшую улику по убийству, в сумку соседа. Суд, приняв во внимание все обстоятельства дела, вынес максимально суровый приговор. Исключительная мера наказания. Сапара Искакова расстреляли 10 октября 1984 года. На совести маньяка было 6 жертв. Сыщикам удалось вовремя пресечь кровавый путь изверга. Но справедливости ради, они лишь закончили расследование, начатое смелым пионером Алишером Бокаевым, который больше всего хотел правды и справедливого суда над убийцей своих друзей. Дело сдано в архив и стало историей вместе с его героями, жертвами, негодяями и честными людьми. Однако было дело. Было. А что касается физрука Дмитрия Костенко, обвинение в убийстве пионеров с него сняли, однако завели другое дело – за обучение детей карате. Мужчину осудили на 2 года и взыскали штраф в размере 500 рублей.